Всем привет, ребят! Я надеюсь, вы меня хорошо слышите, потому что, блин, сейчас я снимаю влог без монтажа на теплоходе. Офигеть! Я, наверное, в центр пойду. Я уже в центре этого кайфа. Столько светомузыки! Мы уже давно поехали, на самом деле. Просто мне снимать не разрешили, а так мы уже давно едем. Ё-моё, это жесть просто. Вот так вот мы едем. Красота. Мы, может, уже проехали, но вот моя мама, честно прикольно. Тут очень круто и очень шумно. Блин, я сам себя не слышу. Не, и самое главное, уже ночь как, а мы тут на теплоходе разгуливаем. Присутствует молодой человек, которого зовут Богдан. Богдан, мы поздравляем тебя с днем рождения, желаем тебе счастья, здоровья. Давайте поаплодируем этому прекрасному мальчику. Богдан, оставайся таким же хорошим, вырасти и быть хорошим человеком. Ну а самое главное, слушайте своих родителей. Тут даже у кого-то день рождения. Блин. Как на это можно не любоваться? Палка мешает мне. Но вот это просто шедевр. Палка это все, что я нашел. Там еще есть первый этаж, но на первом этаже скучно. Я вам его не стану показывать. Плюс многие живут в Саратове, поэтому... Да? Это очень круто! Пойдем с тобой танцевать. Пойдем? Пошли. Смотришь так долго, как будто вечно, и перерывал световых. Я не знаю, я Охрана
очень сильно полюбил влоги снимать. Наверное, они будут выходить чаще. Но это круто. Сегодня на борту теплохода «Волга-1» присутствует очаровательная девушка, которую зовут Оксана. Оксана, мы поздравляем вас с днем рождения, желаем вам счастья, здоровья и всего самого наилучшего. Следующая композиция звучит специально для вас. Тут у кого-то еще день рождения. Стали звезды на возрасте, лик сорвался с календаря, но не стоит грустить зря, и зря день рождения. Я не знаю, слышали ли вам, но, блин, Больше друзей вокруг. сейчас подставлю, тут даже железо танцует. С днем рождения, Я думаю, вы увидели желаний исполнения и почувствовали. и миллион ночей дней. С днем рождения, любви одного окружения, Прикольно. настроения и самых преданных. Сейчас мы мост будем проезжать. И я вам покажу, как он выглядит внутри. Порой не всегда легко, печалься и не жалей, будет много светлых дней, встречаться большой бедой. Могу даже небоскреб показать. Будет земля кружить, Вот он. О, катер погнул. Не знаю, видно ли вам, но катер там был. любых желаний исполнения и миллион ночей дней. С днем рождения, любви одного окружения. Не знаю. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал.